Всем йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, с вами я, Блейдер, и сегодня мы поиграем в такую игру, как «Разбуди коробку». Вот, здесь цель в том, что нужно рисовать всякие вот такие деревяшки, и этими деревяшками надо будить коробку. Давайте, нажимаем play. Первый уровень, давайте. Ну, тут все просто, рисуем какой-нибудь квадратик, и все. И, в принципе, первый левел самый легкий. Здесь нам нужно, по идее, нарисовать кругляшок, и здесь можно рисовать круг пробелом. И это плюс. Ну, я думаю, мы пробелом пользоваться не будем, потому что, мне кажется, это слишком читерно как-то. Так, давайте пока. Ну, как не очень круглый круг получился, ну да ладно. И это у нас не круг получился, какая-то картошечка. Так, здесь, походу, нужно нарисовать какой-то молоток. Я рисовать вообще не умею. Вы это знаете, потому что я... Помните, как я делал, как я рисовал в Quick Draw, да? Так, значит, здесь, наверное, нужно нарисовать вот такой мостик. Вот такой. Что он какой-то слишком большой. Давайте переиграем. Вот такой мостик. Вот такой, да. Вот такой. И здесь нужно нарисовать круг. Блин, давайте все-таки пробелом пользоваться, то у меня не получается. Кругляшки нормальные. Давайте вот такой большой нарисуем, чтобы она точно проснулась. Оп, и все, и разбудили. Так, значит, мне кажется, что здесь нужно построить какую-нибудь горочку. Так, да. Потом зажимаем пробел. Оп. И должно получиться. Ну да. Так, это у нас что здесь? То есть это нужно как-то вот так сбросить кругу какую-нибудь штучку? Да. И мы ее разбудили с первого раза. Так. А здесь надо, наверное, то же самое сделать. Нужно поменьше эту штучку. Давайте переигрываем. Нужно какую-нибудь вот такую. Вот такую. Ну, взрывайся. Чего она не взрывается? Ладно. Давайте вот так сделаем. О, и все, и получилось. Давайте дальше. Это что у нас еще? Может здесь нарисовать такой треугольничек? Треугольничек. Потом такую полоску. И вот сюда какой-нибудь большой кругляшочек. Вот так. Нет? А может горочку надо нарисовать? Неровная горочка, конечно же, получается. Давайте снова проверочком. Не, у нас горка слишком крутая. Так, стоп. Сделал нечаянно края записи. Извиняюсь, конечно. Так. И вот сейчас должно получиться. Я рисую такой небольшой кружок. Нужно, наверное, нарисовать такую горочку с трамплином. Все понятно. Мне кажется, в этот раз не получится. Нет, да, я слишком большой нарисовал. Так, давайте тогда как-нибудь вот так, что ли. Что-то не получилось. Давайте рисуем круг. Вот такой. Ну нет, не получается. Давайте, может... Точно! Нужно же нарисовать мостик такой, да? Мостик, работай. И ты работаешь, да? И теперь нужно нарисовать кружок. И он покатился в другую сторону. Давай.
Ну ладно, давайте еще раз попробуем. Плотный, конечно, левел. У нас, наверное, да, сейчас в ту сторону. И нифига не получилось. А может, надо как-нибудь мостик повыше нарисовать? И побольше? Ну, в другую сторону опять. Так. Давайте. Давай, дотягивайся. И... Давайте что-нибудь придумывать тогда. Ну, давай. Ну, катись. Давай. Ну, он нифига не разбудит. Может, лучше такие кружочек как нарисовать? Ну, блин, давайте переигрывать еще раз. Так, что же нам еще придумать можно? Может, надо его как-то посерединке нарисовать, чтобы он... Я не знаю. Идеально! Я сейчас не шучу, это просто идеально. Давай. Ну, еще один. Да, блин, только идеально все начало получаться. Давай. Хоп. Давай, еще один. Хоп, ну. Ой, блин. У нас в этот раз почти получилось. Так, здорово. Ну, блин. Так, давайте пробуем еще. Давай. Ну, просыпайся. Давайте все, большой комок отправляем. Сейчас должен он проснуться. Аллилуйя! Я серьезно, я уже задолбалась. Так, ну тут все просто, наверное, да? Как-нибудь вот так вот надо сделать. Так, что-то не получилось. Давайте еще раз. Ну, это и легко было после того. Так, тут... тут надо немножко так сделать. Так. Вот так. И вот так. Давайте вот даже вот такой отправим. Бэм, и все, и выбрали его. Так. Ну, тут, наверное, все просто. Рисуем вот такую горочку. Там рисуем здесь такой маленький кружочек, чтобы он хорошо здесь подлетел. И теперь сваливаем какую-нибудь валанду вот сюда. Наоборот. Давайте ресет. Так. Тоже маленький кружочек, да? Так, и теперь здесь маленький кружочек. Ну ладно. Так, а как же здесь... Может, здесь вообще очень малюсенький кружочек сделать? Вот такой, если. Или он ничего не сделает, там динамит. Где-то вот такой он пролезет в эту дырочку. Так, отлично. Давайте вот так по горошинке бросать. Так, и теперь...
Так, что-то тут вообще не так. Давайте еще валанду, какую-нибудь палочку. Палочку какую-нибудь такую. Опа! Так, а что тут тогда сделать можно? Я не знаю. Может быть, вот здесь горку такую. Потом так. Зажимаем пробел. Так. Какую-нибудь давайте билибердень делать. Ура! Все за кадр. Так. Что тогда мы будем делать с вами? Так. Берем, значит, шарик. Вот здесь рисуем. Да не получился мой план. Все, я понял. Так. Сейчас осуществим нашу идею. Вот такой где-то кружочек будет. Теперь ложим вот здесь кружочек. И спихиваем сюда валанду. Хоп-хоп. Да! Получился мой план, наконец-то. Так. Это что у нас здесь будет? А если здесь скинуть ему на голову такой кирпич? И сюда кружочков, например, нет? Вот такую сюда, оп. И давай. Все. Так, я даже себе похлопал. Так, давайте следующий левел. Тут качели. Это, наверное, качели, да? Тут, наверное, надо кружочки такие скидывать. Хоп. Хоп. Может, какие-нибудь другие? Кстати, что он там происходит? Вот обратите внимание, кто там ходит. Кстати, а мы не можем просто вот ему что-нибудь нарисовать? Ну, что-то вообще никак не заходит. Давайте вот так вот сделаем, все, я психанул. Все, будем делать вот такие кругляшки. Вон, мы почти его разбудили. Давай. Оп. Да. Все, мы его разбудили, он проснулся. Так, а это что такое? Так, это где заканчивается? Вот здесь, да? Вот здесь, так. Вот здесь. И теперь вот так скидываем. Давайте правильный момент ловим. Оп, не получилось. Оп, еще раз. Давайте, оп. И не получается. Давайте еще пробуем. Так. Угу. Ну, блин, не получается. Давайте в этот момент. Отличненько, отлично. Нет. Так, ну мы его немножко разбудили. Так, еще. Нужно прям, чтобы он вовремя момент. Давайте вот так просто спамить.
Ух ты, как я горку-то подвинул. Зачем я это сделал? Ах. Давай, ну давай. Это видео такое довольно долгое будет. Давайте этот уровень пройдем и все. И да, мы его разбудили. Вот, выходим в главное меню. Мы прошли сегодня 15 левелов за 15 минут. Поставьте лайк, если вам понравилось это видео. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем пока!